Здравствуйте, друзья! Сегодня я вам расскажу о нескольких новых типах костров. И первым из них будет костер под названием «Звезда». Для растопки мы используем сухие еловые веточки. Внизу каждой ели есть мертвые ветки, которые всегда сухие, потому что они прикрываются кроной дерева. Они абсолютно легко ломаются и очень быстро и легко воспламеняются. Перед разведением костра мы не забываем создать вокруг него защитную зону, чтобы избежать пожара. Вначале мы разведем небольшой костер-колодец. Чуть поможем нашему костру. Теперь мы укладываем основные дрова. Как видно из названия костра, форма костра будет в виде звезды. Дрова укладываются одним концом к точке горения, к центру костра. Вы можете взять 4, 5, 6 бревен. В чем состоит особенность данного костра? Дрова горят только в середине, обугливаясь и горя своими краями. В результате они расходуются очень экономно. Данный вид костра применяется в тех случаях, когда у нас нет возможности распоряжаться большим количеством дров. Вот мы видим, как наш костер начинает гореть так, как мы его задумывали. То есть горение происходит только в центре. Расход дров получается очень экономным. При этом, в случае необходимой экономии, мы можем убрать одну и даже две палочки. Особенностью данного костра является то, что он требует постоянного контроля. То есть по мере прогорания концов дров в точке горения их необходимо подвигать. Следующий тип костра, который мы с вами рассмотрим, называется камин. Разведя небольшой костерок, либо имея уже горящий, мы вбиваем рядом два кола. Угол наклона у нас должен быть не вертикальным, но и не сильно пологим. Для большей устойчивости коля можно поддержать небольшими распорками. Подвинув горящие дрова к основанию наших колев, мы на коле начинаем накладывать бревнышки, складывая их одно на другое. Конечно, нужно обратить внимание на то, чтобы они были желательно без больших сучков, иначе потом они у нас могут застрять. Суть данного костра состоит в следующем. При прогорании нижних бревен вся конструкция будет опускаться, и дрова будут подкладывать себя в костер сами. Данный костер после зажжения не требует особого контроля. В нижней части нашего костра не должно быть сильного огня, должны быть горящие угли. Особенностью данного вида костра является то, что тепло, выделяемое им, идет от дровяной стенки, большей частью перпендикулярно ей. Наиболее эффективно при использовании этого костра устройство тента. Следующий тип костра, который мы с вами рассмотрим сегодня, называется пирамида. Суть его состоит в следующем. В самом низу у нас лежат наши самые толстые дрова. Следующий слой дров, который мы укладываем, диаметром поменьше. Следующий слой еще меньше. Таким образом мы выстраиваем нашу конструкцию, стараясь придать ей пирамидальную форму. Наверху мы укладываем наши самые мелкие веточки и поджигаем их. Розжиг данного костра и его горение происходит сверху вниз.
мы видим, что хворост, лежащий на самом верху, сгорает. При этом веточки потолще, которые лежат под ним, уже занялись огнем. Мы с вами видим, что занялись уже средние слои наших дров. Горение происходит устойчиво. Костер будет гореть очень долго. Данный тип костра подходит и для приготовления пищи, и для обогрева. Причем отличает его устойчивость и экономность горения. Последний тип костра, с которым я вас познакомлю сегодня, называется костер разведчика. Данный тип костра интересен тем, что его можно развести, не имея серьезных инструментов, вроде топора либо ножовки, то есть достаточно одного ножа. Он позволяет гарантированно и быстро развести огонь, на котором можно приготовить пищу, либо обсушиться. Горит он всегда устойчиво, и его можно быстро ликвидировать, не оставляя следов. Сегодня для удобства и для того, чтобы было более понятно, я буду использовать еще малую пехотную лопатку. Определив место, где я собираюсь развести свой костер, я начинаю копать канаву длиной в 2 пехотные лопатки, а шириной и глубиной со штык лопатки. Размечаем нашу канавку. Разметив контуры канавки, начинаем ее копать, делая отвал грунта от себя. Делаем скос из центра канавы к выходам, чтобы наше самое глубокое место было посередине. Если мы предполагаем приготовление пищи, то ширина канавы должна быть чуть меньше нашей посуды, чтобы позволить поставить посуду на края канавы, не используя никаких дополнительных подставок. Сначала мы укладываем 2 продольные палочки, на которые будем выкладывать остальные наши дрова. Поскольку в середине канавы у нас углубление, внизу создается место для поддува воздуха. Вот этот помост будет служить основанием для нашего костра. На этом основании мы выкладываем небольшой колодец, в который засыпем нашу растопку. В условиях сырой погоды розжиг делаем из стружки и сердцевины сухих веток лиственных деревьев, которые не будут давать дыма. Достаточно 1-2 горстей стружек. Далее накладываем мелкие веточки. Начинаем разжигать. Продолжаем помогать нашему огню, используя туристическую сидушку. После разведения устойчивого пламени можно положить чуть более крупные полежки. И ставим нашу посуду на огонь. Края опираются на землю. После того, как наш костер стал нам не нужен, мы засыпаем его, не оставляя следов. И окончательно маскируем место костровища.